Там, ну, блин, ті, що далі від бойових дій, ну, знаходяться а так, в цілому, ну, по всій країні шанси там, що прилетить, чи шахет, чи ракета, ну, однакої. Так, Франкиев с героем слава. Как будет возможность, да? Хорошо. Так, Экс, мои Витанечка. Не надо радоваться и сравнивать, сколько Так, Діма, давай ще більше шортів, якщо не вистачає... Так, якщо на це вистачає часу. Ой, братва, я вам скажу, що... Все залежить від мотивації. Якщо є мотивація, то можна хірячить. Yeah sure. Так, гарного дня, успехи, Павло, дуже дякую. Бабуся, Путин, Шара, Бар, Украина. Так, я не совсем понимаю, но дякую. А что это Гоша Куценко с бородой теперь? Понятия не имею. Если быть откровенным, то не в курсе. Так, за что вы напали на Курскую область? Что вам сделали мирные жители? Мы же, братья славяне, одумайтесь. Ты что? Это же надо было так запели на третьем году войны, которую развязали. Я в шоке, блин, какие вы прям... Вы какие-то у вас, у мне такое впечатление, что у вас какая-то биполярочка, блин, при том такая, знаете, какая-то массовая. То ваш этот лапти Алудинов прям с таким недоумением, что в 21 веке нападают на просто мирных. Мирных, на, просто на мирных нападают. Ни с того, ни сего. Просто, просто, просто на мирных нападают ни с того, ни сего. Какой кошмар. Да? И это на третьем году войны, которую вы развязали, блин. Вам ничего странным не кажется, блин. Ты что, блин? Понятно, что сейчас у вас именно приходит осознание содеянного. Но не у всех. Пока до вас именно конкретно не дойдет огненный петух, то до вас не до... Вот по, по мере продвижение, блядь, огненного петушка по территории вашей, вы начинаете чуть-чуть осознавать. Вот уже белогородцы, курчане, воронеж. У них понимание уже побольше, чем у вас. Это я вот сто процентов вам говорю. Так, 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 так. Так, предлагаю братьям славянам приехать с севера Донецк, Луганской области, посмотреть, братья вы или мудаки.